Этот замкнутый круг душит, терзает, режет. Мне хорошо, если вокруг безбрежье, мне хорошо, если не знаю одна. Я не бываю одна, я всегда вместе с небом. И все равно мне ничего не нужно, если водой и хлебом будешь мне ты. Эти версты между нами глупые и шатки. В скольких сердцах ты оставил закладки, скольких ты в море синем своем утопил. Кольца свои ношу, как святой береги. Ты не страница, ты многотомная, книги меня не учат, ты попугают тобой. Мысли пчелиный рой кружит меня, заставляя забыть о сути. Сколько страданий таится в одной минуте, сколько же слов таится несказанно в голове. Я покоряюсь судьбе или тебе, кто из вас больше значит, пока не знаю. Я прохожу по краю, а не пошатнувшись, и даже не соскользну. Все очень просто. Любишь ли, ненавидишь? Если я подойду, если стану ближе, лучше не станет. Я тебе говорю. Можешь кричать, резать голосом воздух, или взывать возгласом тихим звездам. Я не услышу, я навсегда глуха. Голоса хватит, разве что не стих. Это не спа, это не сам, это не сон. Ты говоришь мне, верь мне, и все пройдет. Ты говоришь, солнце ушло домой. Ты говоришь, скрылось за поворот. Если не Бог, значит без ног, и может наг. Я говорю, все утечет, не уходи. Я говорю, ты ни при чем, ты мне не враг. Я говорю, пусти на моей груди. Если ты мстишь, значит не мстишь, значит сойдет. Вот уже год снова не говорим. Тише полет, тише полет, тише. В каждом полете рождается новый мир. Я не года, я не беда, я не вода. Я слишком много, если не стало мы. Хочешь? Зубами цепляйся за провода, чтобы в мои никогда не явиться сны. Это мой кот, это мой кот, это мой кит. Это мой мир, это мой труд, это мой май. Наше бездонное солнце еще горит. Лампочка, топличка на входе в рай. Знаю теперь, в чем суть. Птица влетела в клетку грудную, грудь стала теперь клеткой из серебра. Я не творю добра не потому, что лень. Просто сегодняшний день стал мне не просто январским пленом. Клин выбивают клином, а я коленом. Каждый прошедший мимо теперь не мил. Если ты не любил, я откажусь с тобой говорить. Видишь? Красная нить пролегла от твоей головы к моей. Будь со мной, без тебя мне не стать добрее. Я отправляюсь в синие дали, здесь мне не рады. Кольца на пальцах — это мои награды за глупость и за стремление быть сильнее. Тянет подальше бежать и бросаться в омут. Если бы все могло бы быть по-другому, это было бы слишком просто, поэтому ухожу. Словно раненый зверь, я иду умирать в чащу. Мне не стать никогда чьей-то по-настоящему. Небо меня зовет, и я ему поддаюсь. Не старайся хоть что-то вложить в мою глупую голову. Все, что знаю об этой невесомости, слишком здорово для того, чтобы возвращаться снова к тебе. Вот под этим небом синим я люблю тебя как сына, я люблю тебя как брата. В чем же, слышишь, виновата и с любовью, что мне делать? Не души ты просишь.
тело. Не любви ты просишь страсти, твои руки темной масти, мои руки масти алые. И предвестником скандала, и предвестником раздора станет пыльный летний город. Я под этим солнцем жарким стану для тебя подарком и надеждой на спасение. Легким головокружением ты мне станешь, и загружишь, задыхаясь толще кружев, задыхаясь тонкого шелка, отвечая на издевку тихим смехом, я покину этот город потный, сильный, и течением поддавшись, уплыву, впадая в реку. Ты излишне осторожен, впереди мне подруга, я стану сильным человеком. Не могу объяснить, но тем не менее. Меня все подозрительно одинаково всю жизнь целовали в лоб. И вроде ничего страшного, мысли об этом всплывают в моей голове каждый раз, когда голова моей в чьи-то опять попадает в руки. Также не могу не сказать о звуке, который в этот момент пронзает меня от макушки до самых пят. И вроде бы никто и не виноват в этом. Еще не могу объяснить, почему меня все так одинаково всю жизнь прижимают к груди, будто шепчут: «Не уходи и спрятай хотя бы себя». А я, уходя, всегда улыбаюсь и думаю: «Как же смешно море упрятать в реку». Но не суждено человеку спорить с стихией. Было и страстью. Пылью дорожным небо ноги давно улеглись. А до сих пор кто-то просит не снись, мне каждую ночь еще прошу. Стих приравняв к грошу, я им расплачиваюсь за все мои грустные годы. Мне почему-то всегда не хватает свободы, а как отпустят, сразу прошусь в клетку обратно. Если тебе непонятно, стой и молчи, и слова мне не скажи. Между мной и тобой мили и рубежи, которые ты не осилишь. Будь даже ты всесилен, не смог бы насквозь них пройти домой.